Капитан, капитан, улыбнитесь. Че, выспался? Ранний подъем сегодня у нас. Конечно. Потому что планы-то. Замерз? Ну не замерз, но такое, знаешь, утренняя свежесть. Подожди. Тут у нас бардак. Но я спал вообще хорошо. Ну что? Паха, доброе утро. Доброе. Как спалось? Ну хорошо. Ну все, позавтракали. Собрались. Пора идти. По прогнозу сегодня дождь. Ну утро вообще просто фантастическое. Солнышко, небо голубое. Идти 7 километров. Расчетное время у нас будет 4 часа в одну сторону. Может быть, быстрее дойдем. Да, я запишу трек. Покажу, где мы находимся. Ну все, пора выдвигаться. Погнали. Договорились с ребятами, что по дороге туда не рыбачим. Рыбачим только на водопаде, либо на обратной дороге. Ну, вот стоит Хариус, его прям видно, как он там плавает. Так интересно наблюдать, я такого не видел, чтобы вот так вот рыба плавала, как в аквариуме. Вон стоит Хариус, прям, ну видно его, прям стоишь, разглядываешь, как в аквариуме. Прикольный, хорошенький такой стоит, смотри. Вот туда сейчас кинем, он все сожрет. И ты прям под нос ей кидаешь муху. И видишь, как он ее цап. И Виталька тащит. Вот тропа. Тут дорога целая. Тропа очень хорошая. Шагай да шагай. Ну, на сегодня передавали дождь. Я взял вейдерсы, взял куртку непромокаемую. И идем. Иду налегке. Что-то в этот раз спешил. Торопился на сборах. Потому что дел очень много в городе. Просто убегал из города. И поэтому много я позабывал. Не взял штаны, но и план был такой, что нужно брать с собой только необходимый минимум. Поэтому как-то ничего не взял. Иду поэтому в термобелье. Вот звериная тропа под бревном, а человеку неудобно, человек всегда в обход. Уходим, да, в стор? Ну-ка, покажи. Вот мы идем вот сюда, видишь, уходит тропа. А пока пошли. Пока давай пойдем по тропе, потому что... Давай. Это получается, во-первых, мы срежем, а во-вторых, может быть, дорога здесь лучше. Зверь же не просто так тут идет, да? Ну вот идем уже. Прошли километр. Тропа виляет. И вот в этом месте постоянно она в лес. Старается увести нас от реки. Ну идем по тропе. Доверимся ей. Ах, какая красота! Вот так, ребята, вот такое утро сказочное. Вон там гора высоченная. И вот так вот Пизо. И вот такая тропа. Вот мы прошли 3,8, идем час. Время 9:48. А, вот это отмеченный Вот он. конечный пункт? Да, вот Или здесь, это устье? Вот здесь это устье с этой, Ага, с с Тынзыбой. Тынзыбой. Ну. Вот по прямой нам идти 5 километров. Угу. Ну, плюс там все свороты, повороты. И погода не жарко, да? Идеально. Ну. Идеально. Высота 900. А водопад на какой высоте? Водопад, ну, здесь под 1000. 1000. Угу. Это еще 100 метров мы наберем. Ладно, сейчас 5-минутка дойдем дальше. Да. Прямо иду. И не могу с эмоциями совладать. Потому что все такое красивое, все такое
Доброе, приятное такое. И дорожка вот эта, идешь по ней. Просто как в Эргаках по парку. Вот оно, Пизо. Вот это настоящее Пизо. А внизу это все прелюдии. Прелюдии. И, как всегда это бывает, природа закрылась от людей порогом. Вот таким мощным. А дальше все это просто страна какая-то необыкновенная. Идешь, кстати, мошка не прилипает. Да, да, только остановился, все. Пошли. О, пошли. О, так вот она дорога-то. О, куличи медвежьи. Но. Вон они, да вон следы. Вот косолапый топчет. Ну это тот медведь и есть, который там ходил. Вот. Нормальный мишка. Здоровый, большой. Тоже выходил здесь полюбоваться этими видами. Ты говоришь, чем тут хариус кормится? Смотри, над водой мошки сколько летает. Но. Ой-ой-ой, хариус. Что, переживаешь? Знаешь правила, как спасаться от медведя? Не важно бежать быстрее медведя. Главное бежать быстрее друга. Андрюха, ну а ты знаешь самое главное правило при встрече с медведем? Не важно бежать быстрее друга. Ой, быстрее медведя. Главное бежать быстрее друга. Хорошо бегаешь? Ну, ружье у тебя есть. Я бегаю неплохо. Виталька вообще говорит, в старте резче, чем медведь. А у меня вообще первый разряд победы. Да? Так, что, получается, опять я самое слабое звено. Что-то мне это не очень нравится. Нахуй ружье, что ли, тогда забрать? Виталька меня подгоняет постоянно. Говорит, снимаешь много всякой ерунды. Устану потом все это пересматривать, монтировать. И вот это он вырежет обязательно. Вот это я вставлю обязательно. А мне хочется все показать, как тут красиво. Как тут вообще просто обалденно. И люди ездят сюда на Пизо. Многие тут были не один десяток раз, а здесь не были. А это можно сравнить, знаете, с чем? Что вы приходите в театр, огромный, красивый, зашли в вестибюль, постояли и говорите, все, здесь очень круто, а представления не видели. А вот мы, похоже, что мы прошли через вестибюль, заняли самые крутые места в зале, и теперь у нас идет очень крутое представление. А в конце у нас будет антракт с печенюшками. А в театре же самое главное — это антракт. Ну вот, ребята, смотрите, из намеченных 7 километров мы прошли уже 9,7. Вот, 9,7 прошли, 2,52 в пути. Ну, 3 часа идем, ну как раз, как планировали 4 часа, так у нас и получается. Время сейчас 11:32, где-то в 12, ну в пол-первого будем там. Если мы планируем вернуться, нам нужно часам к 8, 8 минус 4, это в 4 часа. В 3 часа крайняя точка выхода. То есть там у нас есть время, там 2 часа побыть. Ну это нам еще нужно же еще 500 метров до водопада по Пизо.
И по Цинзыбе еще 500 метров. То есть там мы еще должны пройти 2 километра. Сейчас передышка. Остынем немножко, отдохнем. И пошагали дальше. В такую гору сейчас залезли. Просто сил нет. На коротке сразу столько много энергии ушло. Чуть-чуть осталось. Все, идем дальше. Мы сейчас одеваем бедерсы, пересекаем реку. Неохота, конечно, жарко, но что делать? Черничка. И все, дальше черничные поля. Ну что, с какого водопада начнем? С Цинзыбы или с Пизо? Слушай, Пизо в приоритете, да? конечно. А там по настроению. Все. Пошли. Надо сейчас перейти речку Цинзыба. Где-то помельче выбрать участок. До Пизинского водопада осталось совсем немножко. Буквально 500 метров. Давай чуть выше поднимемся. Посмотрим переход нормально. О, она прям спелая. Ну, прям грядка, Андрюх. Вот она, Цинзыба. И Пизо. Заветное место, куда хотелось попасть. Ну еще до финиша нам осталось метров 500. Шагаем. Что-то прям сильно усталость почувствовалась. Буквально вот этот вот последний километр. Речка отомстить решила, да? Никак не пускает. Последние вот эти метры. Это вообще просто какая-то жесть. Да, каньон просто потрясающий. Каньон. Вот там уже видно что-то белое вдалеке. Фу. Блин, нифига как там. Да, красиво. Сейчас мы спустимся туда. Вон он, выход. Вот он, выход из него. Да? У меня ноги просто на автопилоте. Все, давай на автопилоте погнали, еще чуть-чуть. Ребята, самые первые кадры. Самые волнительные. Мы еще сами не видели, что здесь. И вот он открывается перед нами. Ух! Ух! Ух, прям! Охренеть! Просто охренеть! Устали просто. Очень. Интересно, сколько мы прошли.
Километров 13, мне кажется. 14. Телефон даже не узнает меня. Упал на камни. Поцарапался весь. Ну вот, прошли 13,7 Жесть. за 4,5 часа. Вот здесь находится водопад. Собственно, вот координаты. Место очень красивое. Ну и сам лес очень красивый. Наверное, впечатлений от леса, от природы больше, чем от самого водопада. Ну а водопад это просто цель, которую хотелось достигнуть. Идти в вейдерсах неудобно. Я их сейчас сниму и обратно пойду в трекинговых ботинках. Потому что натираешь в них ноги, жарко, не дышишь. А мы по этой стороне пойдем, на Цинзыбу не пойдем. Выше поднимемся. Почему? Мы просто по этой стороне и пойдем. Вы помните, внизу там пройти не могли. Я думаю, там тропа где-то, она уходит, мы ее просто потеряли. Да, она поверху идет. Пойдем по тропе, все. Но. Так зато подсохнем и пойдем нормально. Да. А в этих жарко, тяжело. Ну все, сейчас у нас перекус. Пробуем рыбачить. Нам сказали, что рыбы здесь, ну просто дофига. Посмотрим. Дима, ты обещал нам вот таких хорюзей. Блин, одной рукой не покажешь. Вот с такими глазами. Сейчас проверим. Вот этот водопад. А сейчас попробуем порыбачить. Посмотрим, есть тут вообще рыба или нет. Дождик пошел. О, первый заброс, да, что ничего не поймал. Мелочь. Ну мелкий, но зато клюет часто. Вот у него азарт вот этот рыбацкий. Смотри, как он там огромный. Сейчас как можно спущусь пониже. Вот уже связь как бы плохая, низко спустился. Вот такой там огроменный водопад, даже больше, чем этот. Виталька! На Цинзыбе водопад намного больше, надо туда идти. Смотри, какой мощный. И он, по сути, недалеко, мы чуть-чуть не дошли до него. Ну все, клев прошел у тебя. Всех переловил. Как не работает? Не свистит? Не свистит. Китайский. Покидаем это замечательное место.
Мы поднялись на квадрокоптере, взлетели, посмотрели. Андрюха взлетел. И внешне на Цинзыбе водопад раза в три мощнее, чем на Пизо. Поэтому мы должны были отдыхать еще где-то минут 40. Но нет. Мы идем на Цинзыбу. Выше. Обычно сложности возникают, когда ты стоишь выше порога. И нужно очень внимательно вести себя, чтобы не улететь в порог. А здесь водопад. Просто водопад, как в Индиана Джонс. То есть, если ты туда поплыл, все. Беда. Но течение здесь не сильное, потому что река широкая, разлилась. И она перед водопадом достаточно спокойная, поэтому переходим, в принципе, легко. А вот там все. Там беда. Еще ребята очень сильно переживают, что Цинзыбу, она зажата в каньоне. И она такая, хоть и узкая речка, но течение сильное. И что потом ее будет очень тяжело перейти. А мы заходим на нее с другой стороны, с другого берега. Вот тут водопадище весной, я представляю. Если вот это наволокло, какой тут уровень воды. Ты представляешь, что тут уровень воды? Что вот это наволокло все. Вот уровень воды, что наволокло все. А, вон, смотри, водопад еще. Маленький. Видишь его? Это, наверное, исток Пизо, нет? Нет, это просто какой-то ручей бежит. Я про него тебе и говорил. Да, офигенно. Край водопадов. Че, Пойдем. шагаем туда наверх? Повыше надо уже ходить. Давай. Погнали. Сегодня я за Сусанина. Отдохнули, поели, силы появились новые. Идем опять козьими тропами. Виталька недоволен, ругается. А вон уже водопадик видно. А с такого ракурса. Нет, не водопадик. Чуть подальше. Не хочется ему лишние километры мотать. Но с другой стороны, побывать здесь и не посетить все достопримечательности тоже так себе затея. Поэтому надо идти. Да, тяжело. Да, нагрузочка. Устали немножко. Ничего. Ничего страшного. Когда мы еще сюда приедем? Непонятно. А водопады сами к нам не придут. А, Виталька, что скажешь по поводу обстановки? Тяжело. Ну, стабильно. Андрюха. Идем. Идем. Все, нормально. Команда на позитиве. Шагаем. Шагаем. Вот он, выход. И там, скорее всего, сейчас начнется склон и водопад. Ну, а мы вот там сейчас где-то перейдем, по камушкам по тем. И пойдем по тому берегу. Хотя, может, и по этому берегу быть лучше дорога. Ну, пока идем. Подъем в горку тяжелый. И опять красивейшие места. Да вот, 50 метров осталось. Могли бы не курить уже. И голубика. Или черника. Что это? Черника. Ну пошлите, туда осталось 100 метров. Ну, это, наверное, не водопад, это больше такой порог красивый,
квадрокоптера он смотрелся, конечно, немножко по-другому. Тоже вот яма такая, думаю, там тоже Хариус стоит. Ну, Виталька, думаю, уже все. Не согласится идти рыбачить. Вот он. Вот такое вот пизо. Виталька сдулся. Все, говорит, устал. Ну, конечно, он в Эддерсах всю дорогу не подготовился нормально. Собственно, как и я. Я в подштанниках был. О! Виталька, ты такой Микантара! Вообще! Офигеть! Я лежу кайфую, меня водопады хоть на 50 метров сейчас не удивишь. Офигеть, да? Вообще. Махина. Неожиданно. О. Кайф. Так и здесь площадка еще, тут высота такая. Сколько? Метров, наверное, 30, да? 9-й этаж. Здорово вообще. Вот такой водопад. Просто офигеть. Как можно сюда не пойти, Виталик? Как можно было сюда не дойти 200 метров? Фантастическая красота. Да, Андрюха? На вот, в воду не смотри, смотри на камень, координация лучше будет. На берег. На берег будешь смотреть, координация лучше будет. Здесь и течение меньше. Вот самый удачный переход, где мы сидели. Передышечка была, тут залом большой. Здесь нужно переходить на другую сторону. Сейчас мы перейдем, снимаем вейдерсы и пойдем налегке. Попить надо.
какой большой. Охренеть, ты посмотри, кабан какой. Хороший. Там еще кто был. Давай еще одного и все. Слушай, здесь долго не посидим. Ну, устали. Чё? Устали. Понял, ты понял. Ну. Ребята, мы дошли. Это вообще был непростой маршрут. Прям непростой. Но он того стоил. Это 100%. Просто невероятный день. Я никогда не видел такой рыбалки. Я первый раз видел такой красивый водопад. Я первый раз видел такую чистую воду. Я просто весь день кайфовал от этих видов. От этого брусничника, черничника, кедров. Просто фантастика. Я счастлив. Я еще больше счастлив. То, что мы дошли до дому. О, и можно наконец-то раздеться. О! Как круто снять этот гребаный рюкзак. Мы пришли, сейчас даже готовить, если честно, лень. Если бы сейчас надо было спускаться туда, ниже, ну это было бы уже чересчур. Это когда нету сил, можно и ошибок понаделать. Поэтому приняли решение, что мы остаемся здесь. Однодневный маршрут имеет место быть, но немножечко не хватило нам, ну мне, по крайней мере, наверное, хотелось бы подольше насладиться вот этим всем, потому что, ну туда я шел просто, я шел, наслаждался видами. Мне все нравилось, очень круто. Но когда мы пришли, причем наша ошибка была в том, что мы поставили во главе водопад на речке Пизо. А самый потрясающий водопад на Цинзыбе, он просто невероятный, он метров 30 падает, и потом второй каскад еще метров 20. До которого я не дошел. До которого Виталька не дошел 50 метров. Ну это просто потрясающий водопад, обалденно красивый. Я не знаю, я такого водопада еще не видел. То, что мы видели на речке Катун, тоже очень крутой водопад, но вот это еще круче. И сама по себе природа потрясает. Ты идешь, это брусника, это черника, мох, все такое красивое. Я ягоды съел килограмм. Но на обратном пути я такой уже подвыдохся. Вот здесь я уже все, у меня началась трясучка, это когда не хватает уже энергии, ты такой начинает тебя всего. Я прям смолотил там кусок колбасы, кусок хлеба, ну и полегче пошло. Сколько километров? Мы прошли 26 километров пешком по тайге. Жесть. Да, за день. Что из такого, из неудобного? Рюкзак достаточно тяжелый был. Я проходил в Ергаках 30, но у меня в рюкзачке были там шоколадки, там всякие, ну что такое очень легкое. И бутылочка колы. А здесь мы шли, здесь вейдерсы были, патроны, ружье, потому что здесь это тропа звериная. Нету ни одного, ни костровища, ни избушек, ничего нету. Видимо, это место очень неудобное для охотников. И там видно, что это настолько девственное место, что там люди, конечно, они там бывают, но это очень редко. Очень редко, потому что очень неудобная логистика к этому месту. На лодке не зайдешь. И горы стоят такие, что ты и на снегоходе, наверное, сюда тоже очень тяжело заехать. Только пешком по этой речке. Но еще меня больше всего поразила рыбалка. Я такой рыбалки вообще не видел. Я так не представлял, что может быть. Ты не ловишь там куда-то кидаешь. Нет, ты идешь, ты смотришь рыбу, она там есть, ты кидаешь под нос, и она хоп и клюет. И вот такие хорюзят с вот такими глазами. Ну а на водопаде мелочи очень. На водопаде мелочь, но тем не менее. Мы обратно шли, уже сил нет ее ловить, просто сил на нет, нее смотрим. она плавает, мы просто смотрим. Она плавает, там хорюзя такие хорошие, большие, просто обалденно. Да, Пизо это ни о чем. А вот Цинзыба просто невероятный водопад. И ты выходишь, и смотровая площадка на высоте метров 30-40 стоит, и у тебя открывается вид. Но подвох в чем?
то, что открывается вид на этот очень крутой водопад, но он 20-метровый. А за скалой еще круче, 30-метровый, который я своими глазами не видел, но я его увидел на квадрокоптере, я его подлетел, снял, но теперь у меня хочется сходить туда еще раз посмотреть его. Я хотел прям пойти тогда, дойти до него, еще раз сходить, но уже сил не было. Ну а так очень круто съездить. Слушай, ну я очень давно мечтал о такой поездке. Вот. Мне очень сильно понравилось. Речка совершенно другая. Вот песок, ну, это не та речка, которую мы привыкли видеть. Здесь она совершенно другая. Каждые там 100 метров идешь, и тебе хочется дальше проходить. Вот мне настолько интересно было там, вот там что за поворотом, там, что там еще, если пройти 200 метров. И вот, знаешь, такой азарт прям был. Вот неохота было останавливаться, идти, смотреть это все дело. Планировали на один водопад, а потом залетели на коптере, посмотрели и охренели, что там на самом деле-то еще гораздо больше, там 4 раза больше водопад. Короче, по водопадам прогулялись. Вообще просто прогулялись. 26 километров накрутили сегодня. Слушайте, ну вот я, допустим, из меня походчик, турист вообще, ну никакой. Вот мы были последний раз с Пашкой на Абакане, он пойдем. Ну, у меня прям вот, ну нет такого желания, я не привыкший к такому. А здесь мы как бы целенаправленно идем. Но когда мы шли туда, у меня просто, ну вот у меня прям цель была, я хотел дойти до туда. Вот любой ценой хотел, вот мы как все шли так, и я просто, когда мы пришли на Пизинский водопад на этот, ну, мне понравилось. Вот Паха, говорит, не впечатлился, а мне, допустим, Пизинский водопад понравился. Но я не дошел, да, я признаю это, я не дошел 50 метров, у меня просто кончились силы, потому что мы поднялись выше Пизинского водопада, перешли вброд и пошли в такую гору, это просто капец. Они там, получается, совсем рядом находятся друг от друга. Ну, примерно километр-полтора, да, может, расстояние? Ну да, где-то километр. Да. И вот то, что мы шли в эту гору, потом переходили вот это вот течение, и у меня просто кончились силы. Я понимаю то, что я могу дойти до туда, но я экономил силы, потому что идти назад было, ну, больше 10 километров, да, Паха? Ну, мы 13 километров прошли, у нас точка 13 километров была. 13 километров, и все, и я говорю, пацаны, идите, я вещи по караулю, мне фотки покажете, я потом себя туда приклею. Я все равно доволен, Атмосфера, все равно ты почувствовал эту атмосферу, это все равно... Там, Да, конечно, я, в принципе, вот, ну, полное удовольствие от водопадов получил, вот это вот все. От походов, ну да, мне было очень тяжело, местами мне было тяжело, и у меня открывалось второе, третье дыхание. Местами я прям... Просто думал, я не дойду. Я, если честно, вот эта поездка, вот этот поход, я сам от себя доволен. Потому что я реально не ожидал, что я смогу на такое. То, что мы сюда дошли, вернулись, я вот сейчас сижу, переоделся и просто кайфую. Но самое главное, это когда ты видишь Хариуза, у меня вот такие глаза, я просто так кайфовал от этой рыбалки. Я даже мне его ловить не сильно хотелось. Ну, в руках приятно, конечно, подержать. Но это все, когда видно, как в аквариуме смотришь, ты понимаешь, что там глубина 3 метра, и вот он ходит, ты кидаешь эту приманку с мухами, она идет, и он такой хоп-хоп-хоп. Ну, то есть, прям вот это кайф. Это, наверное, все равно мне больше всего понравилось. Может, потому что я рыбалку люблю. Я понять не могу, почему про этот водопад так мало информации. Ну, это просто потрясающее место. Вот это, оно нереально красивое. Слушай, ну до Цинцзыбы, до водопада мы все равно не дошли. Ну да. Нет, но тем не менее. Мы долетели до него. Да. Нет, но мы смотрели, мы с Андрюхой сидели, смотрели на смотровой площадке на нижнюю ступень, а та закрыта была скалой. А тропа туда еще дальше уходит. Если туда дальше выйти, то у тебя вообще вся картина откроется. Просто офигенно.
Я сейчас пойду вот этот такой более-менее сложный участок. Я его пройду один, чтобы и лодка легче была. Ну и на всякий случай. Потом там еще сухарик один нужно проскочить. Ну и выход из этого порога. Там тоже один пройду и все. А дальше садимся и едем. Следующее сложное место у нас залом. В заломе все в лодке. Максимально аккуратно, чтобы ни борт не пробить, ничего. По сути, он не сложный залом, но вот эти палки торчащие, которые могут проткнуть баллон тебе, вот они вот только напрягают. Остальное это, по сути, что он там? Что там сложно? Ну, уклон большой. В одном месте прыжок был такой. На ходах спрыгивал, ну так волнительно немножко было. Ну а здесь-то лайт, ну просто по сухому приходится ехать. Понятно, что чешуя сильно кошмарится, но это безопаснее, чем куда-то заскочить и размотать лодку. Там винт, допустим, если смотать, то будет очень тяжело. Вот здесь сейчас спуск такой, вон там дерево мне не нравится. Вот то бревно, которое отпилили, валяется. Мимо него нужно пройти, а течение бьет вон в то дерево. Вот там мне не очень приятно будет. Но буду потихонечку, сейчас сплавлюсь, буду сразу выставляться туда. Попробуем. Погнали. Не писать. Я теперь думаю, тебе в старости будет чем заниматься. Будешь обучение проводить. Откроешь Да ну ты школу. чё? Не. Ну это просто шикарно было. Я даже пальцы скрестил. Это нереально. Но мне кажется, там вот, который прыжок был, мне кажется, он повеселее был, когда мы вместе все ехали. Ты вцепился в лодку там прям это. Пашка, ну что сказать, лодка прет как танк. Просто камень через него, бам. Круто, Не, вообще ну, красавчик. хорошо проехали. Лодка, конечно, вообще. Что сам скажешь? Да лодка бомба, что тут говорить? Лодка едет, Всегда реально едет. смотришь, картина нереальная. Я Вот пришел я на позицию, смотрю там камень, камень, камень. То есть тебе нужно, Юрка, было рулить. Только ты подошел, хоп-хоп, спустился. Вообще красота. Слушай, ну я сам смотрю, сейчас мне кажется, тут нереально пройти. Ну да. А мы там вообще спокойно. Что, как чешуя себя чувствует? Ну, не очень хорошо. Ну понятно. Ты это не включал камеру? Включал? Красавчик. Да. Че, берем дальше? Поехали. Жилеты одеваем. Жилет. Сейчас посмотрим, чем водометчики занимаются. Ну, если они там, еще, сейчас я думаю, они участок уехали. залом. Да, сейчас второй сложный участок залома, все. Да, там уже более-менее уже лайт. труба остается такой, все.
Но труба в малую воду спокойно. Баха, нужно ожидать чего угодно. Мы всегда готовимся. Ты же видишь, мы всегда готовимся по максимуму. Да, смотри. Все, погнали. Ну чё, пару слов скажи. Расходи прошли. на фотку, да? Тишак не едет. А мы еще бензин скинули там. И это. А это кто, Руслан? Да, он всегда сюда приезжает. Руслан, может, выйдет поздороваться? Ну здорово, мужики. Привет, привет! Что, вы нас тут ждали, да? Ждали Вы наоборот. звонили? А? Не звонили никому? По рации. Нет, никому не звонили. Со спутника? По рации вызывали. А вы нам оставляли? 26 километров вчера прошли пешком. Не дошли? Дошли. Там просто, блядь, Там 2 водопада. там 2 водопада. На Цинцибе водопад метров сколько? Вот первая ступень 30 и потом 20. 30 метров? На Цинцибе. Просто фантастика. Видать. Не рассказать, там Просто Он фантастика. огромный просто. даже... Он огромный Я, вообще. честно, я 50 метров до него не дошел, у меня сил не было. А вот подписывайтесь на наш канал.
спокойненько вышли. Уровень воды комфортный. Комфортно, да? Чуть все равно намочил палубу. Ну, Я да, видел, это- ты старался, Я видел. что-то подсбросил газ, сильно медленно шел и да. там пару волн поймался. Немножко промок. Ну классно. Что Андрюх скажет? Слушай, ну круто, ну правда, второй раз уже не так страшно. Ну и сейчас это. О, Пашка, ты себе, видишь, еще намочил. Сидушечку. Ну елки-палки. Уважаемые водометчики, мы успешно прошли трубу. Даже сказать очень мягко, чего и вам искренне желаем. Все, до встречи на воде. Сибирь принято. До встречи. Всё? Красавчик. Погнали? Едем. Погода, в принципе, нормальная. Ну, Я сейчас думаю, распогодилось тент не стоит, хорошо. да, Ну, надо конечно. Там уже оденем Но, что сейчас мучиться? с ветерком. Погода хорошая, солнышко выглянуло, греет. У меня курточка высохла, мне У меня тепло. тоже высохло. Поехали помаленечку, потихонечку. Всё, В поехали. экономном режиме поймаем. Да, поедем. здесь уже, да, ну видел, да, как это, лодка вот в тишах проваливается, если нету ряби, все, я бессилен. С таким состоянием чешуи наша скорость 30 км в час и расход 2 литра. Это факт. Это факт. Тут ничего не сделаешь и скрывать Да, такого но вообще смысла понятно, по сухому, по камням ездить-то оно ж, ну, не просто так, это не проходит бесследно. Но подстраиваясь под условия, зная реку, я знаю, что там дальше будет рябь, я думаю, что мы там будем поддерживать скорость в районе 50 км в час, и расход у нас будет чуть меньше литра. Нас это вполне устраивает, поэтому идем, шагаем дальше, поехали. Поехали.